Добрый день, дорогие друзья! С вами Лили. Это игра Empires and Puzzles. Сегодня мы пойдем на войну вот на такого противника. Я взяла двух синих персонажей на его двух красных и двух красных на Кашрека. Кашрек мне всегда доставляет безумные проблемы. Не знаю почему. Аберон... Кстати, давайте его, наверное, поменяем. Возьмем Ганджу. Мой не самый любимый персонаж, но не входит в мою постоянную команду топовую. Но почему бы его здесь и не взять? Значит, у нас с вами Борил, который отражает, могильщик, лекарь и... То есть два массовика, Карел и могильщик, Хакмун лекарь, и Ганджу срезает ману, насколько я помню. Да. Одному врагу. Итак, давайте попробуем. Не знаю, здесь все может быть в этом финском рандоме. Надеюсь, мы уложим этого противника. В этот раз у нас на войне... бонус у противника в виде стрел. Всем нам давно привычным. Так, что у нас тут? Красных мне, конечно, не дали, синих просто завались, да? И даже просто вот как бы зеленые, фиолетовые, вот чего я не взяла, того, пожалуйста, полно. Как выигрывать в этой игре? Кто подскажет мне, пожалуйста? Это просто безобразие, ребята, это просто безобразие. Я не знаю. Вот хорошо, что противник еще не самый как бы топовый здесь у меня, и можно что-то сотворять. Но вот просто зеленый, фиолетовый, вот то, что не нужно. Так, сосредоточимся на то, что есть. Вот желтенькие. Ох, дайте мне красных хотя бы чуть-чуть. Как бы сделать? Так, если я это сюда подвину, то все куда-то у меня в другую сторону бежит. Даже не знаю. Сейчас у меня Кашрек зарядится, там Аласи почти полная. Ну, полная Аласи, в общем, у меня здесь в игре, как вы видите. Просто не идет у меня война сегодня, вот просто не идет слово совсем. Я не знаю, что делать. Все, привет, ромашки. Так, синие стали, синие и желтые. Так, как лучше сделать? Сюда. Ну, подвинется сюда. Даже не знаю. Так, ну, давайте синих сначала сюда запустим. Красных. Ай-яй-яй-яй-яй. Держитесь. Чуть-чуть. Так. Прекрасно. Вот он нас сейчас всех полечит чуть-чуть. И могильщика в Кашрека. У нас противостихия. Так. Пожалуйста, умирайте активнее. Так. Скарлетт тут стоит уже практически готовая. Ох. Как бы сделать так, чтобы у меня было побольше? Сюда. Ну, красных я так быстро не заряжу, хотя вот могильщика можно попробовать сейчас в космос это отправить. О, все, есть еще. Тихо, нет! Вот что она сделала, эта вредная женщина? Так, у них уже кончилось горение. Ага, он дал 84% защиты от огня. Но сколько ходов? На 3 хода еще. И у нее, да? Так, ладно. Скарлетт попробовать запустить.
Выбор, конечно, вообще огромнейший. Просто не знаешь, куда бить. Ну, у Кошрека сейчас вот на 3 хода у него будет практически... Если я в него сейчас могильщиком запущу, это все будет практически в молоко. Поэтому ударим сюда. Там Сабина сейчас будет еще отлечивать их. Просто прекрасно. Я вот даже, ребят, не представляю, как здесь выигрывать совсем. Хорошо. Так, и что? В Кошрека, конечно, давай. До свидули. Ну так вот. Сейчас я запущу желтых в Сабину, и она отличит Аласи и себя. Ну а что делать, да, ребят? Вот что делать? Вот как бы не подвезли мне камней совсем. Чуть-чуть ей не хватило, а? Собака серая. Вот сколько в тебе жизни, а? Сколько в тебе жизни, женщина? Женщина, уходите. О, стрелы. Она мне еще и бафы все сняла. Ну вот что за женщина? Наконец-то. Я думала, будет больше с ней хлопот, как-то она попроще ушла. Ну, так. Ага, вот сейчас мы заряжем могильщика. И... Нет, живи, пожалуйста. Отлично. Какой тяжелый бой. Слушайте, я прям не знаю. Вот обычно все легче дается мне на войне, а сейчас вот как записываю, знаете, как начинаю что-то вот писать на камеру, так все из рук вон плохо идет. Я даже не знаю почему, но вот так выходит. Сейчас она мне даст. И самоубилась. Прекрасно. Победа, но такая прям неким образом выстраданная. Что думаете по всему этому поводу? Я даже сейчас второй налет на войну не буду идти. Я, наверное, пройду его без камеры, потому что, я не знаю, как снимаю, так как-то лево. Вот. Подскажите, какой-то, может быть, еще советы по войне давайте. Я все готова слушать и готова к каким-то новым идеям и советам, рекомендациям. Вот. Вот тут, кстати, меня отпал. Донер. Какой-то донер. Ну ладно. Забавно. В общем, вот такая игра. Не очень я довольна результатом. Даже учитывая то, что выиграли, здесь соперника победили. Но сама я очень недовольна раскладом. Как-то тяжело она пошла, война эта. И без особого как бы успеха. Я была гораздо сильнее, там пунктов на 200, да, и тем не менее, как бы со скрипом как-то так не держала верх. Так не очень хорошо, не очень правильно, в общем. Ага, не добил меня чуть-чуть. Ну ладно. Всем спасибо, ребят, за просмотр. Оставляйте комментарии и до новых встреч. Пока-пока.